Дискут люди-человеки. Значит, данный автомобиль называется Infiniti EX35, 3,5 литра объем мотора. Там в начале был видос, то есть слышен там, не слышен стук, непонятно, но при заводке, при простой автомобиле слышен четкий, как будто стук шатуна. И как бы масса набирает давление, и он исчезает. Дальше машина ездит без всяких шумов. Что это, никто пока понять не может. А разобраться надо. Погнали. В общем, послушав прогрев двигатель, стуки появляются и сверху, и снизу, плавающие, не постоянные. Поэтому однозначно сказать невозможно, но 90% это шатунные вкладыши. Вскрытие покажет. Стук слышен сейчас конкретно с верхней части впускного коллектора слева. Сначала снимем впуск. Посмотрим, что там, потом свечи, дальше малый поддон. Ну что, процесс начался. Впускной коллектор уже снял. Заслонок в нем нету, как до рестайлинги. Так что в впускном коллекторе ничего шуметь и не должно было. Так, для информации. Дальше крутим, винтим. Ну вот, слил я масло, снял нижний поддон, и очевидное стало, то есть вероятное стало очевидным. Что мы видим? Куча стружки от вкладышей. Ну, как минимум с детали вкладыша. Внизу поддона лежат себе. Было бы это золото на руднике, было бы совсем все по-другому. А так, вот что есть, то есть. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution.
A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half full. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I just gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Так, и это у нас 6-й цилиндр. Смотрим. Вкладыш повернутый, крутился, увинтился. Уже полосочки по крышке. Смотрим дальше. Вкладыши, естественно, прокрученные, отшлепанные. Так, что мы имеем? Значит, автомобиль еще стал употреблять масло. Кольца компрессионные, в принципе, хорошие, но маслосъемные кольца во всех поршнях закоксованы. То есть забиты пригоревшим маслом. Нагар, естественно, и на поршнях. Масло он уже подъедал. Все верхние вкладыши вот в таком состоянии. Те, которые не провернулись. Провернулся только один шатун. То есть одни вкладыши в последнем 6-м цилиндре. И крутились, винтились и уже стучали. Все шатуны будем проверять. Потому что вкладыши, даже те, которые не провернуты, не держатся в постели. Значит, по коленвалу все чистенько, красиво. Вот последняя шейка шатунная. Как бы подолбана. Но завезем специалистам на станок, на замер. Посмотрим, что можно сделать. Либо замена, либо шлифовка коленвала. По коренным вкладышам все чисто. Выработка есть в крайних. Вот видим медный цвет. Ну, это как бы так, общая деформация. По плоскости это не беда. В цилиндрах задиров нет. Хон
отличный, заводской. Есть, конечно, элементы износа по краям протертости. Вот мы видим, будем тоже замерять, промерять. Возможно, если в допуске произведем какие-нибудь профилактические работы в виде ханинговки цилиндров. Так, ну вот, перед нами уже разобранный, помытый, чистый блок. Что мы тут имеем? Так, каналы, цилиндры. Все очень чисто. Так, спереди это масляный канал, который обязательно вскрыть и посмотреть. Как мы видим, масло здесь есть пригоревшее, тоже частички. Откручиваем с задней стороны пробку. Видим вот как бы шлак от этого масла. С этого канала масляного питаются форсунки, которые брызгают под поршень масла. Вот у нас тут он, шмон. Поэтому каналы там тонкие. При ремонте нужно это все вычищать в этом блоке. Дальше у нас коленвал промеренный, полированный, поршня. Все канавки почищены. Все як має бути. Постели коленвалом. Сейчас начнем ставить кольца, вкладыши и собирать блок. Когда расклепывался вкладыш шатунный, вкладыш в процессе работы двигателя, мелкая стружка попадала, естественно, в канал клеенчатого вала. Где-то могла забиться, поэтому при его, до того как поставили, нужно будет просмотреть все отверстия, продуть, промыть, прочистить. В данном случае, ну как и везде, коренное отверстие через коленвал проходит к шатуну для смазки всех трущихся узлов. Так проделаем со всеми отверстиями, смотрим на наличие грязи, также осматриваем на наличие вот в данном месте такие в виде заглушки, чтобы они присутствовали, а не отсутствовали. И подав сюда давление воздуха, поймете, что все герметично и стружки здесь нет. Также выкручиваем масляные форсунки, проверяем здесь каналы на наличие грязи, сажи, угара масла. Все вымываем, продуваем, закручиваем обратно. Так, ну вот, шатун и постель я уже установил. Герметик понаружи вылез. Сальник тоже стоит. Проверяем, болты уже перетянуты. И все легенько руками на монтажной пасте крутится. Значит, кольца у нас оригинал стандарт этого двигателя Nissan. Дальше вкладыши. Так, значит, вкладыши у нас с маркировкой в стандарте GK20A. Какой-то D8F и Nissan. Это стандарт. Я такие же приобрел, так как шейки в стандарте.
Такие же новые вкладыши. Не из дешевых. Вот. GK20A. Итак, вот собираем блок. В данном случае ставим поршень. С этой стороны уже 3 штуки поставил. Затягиваем шатуны и продолжаем сборочку. Как и раньше в своих видео, при установке шатуна, когда его затянули с первым моментом, обязательно проверяем, чтобы присутствовал допустимый осевой люфт. Это показатель, что вкладыш не зажат. И можно продолжать его установку. Также коленчатый вал должен вращаться от руки, без закусываний и без каких-либо заеданий. Не секрет, что стенки цилиндра смазываем обильно маслом. Видим здесь какой хороший хон. Как бы вот так бы. Дальше затягиваем на положенный угол. И также проворачиваем коленчатый вал. И тоже проверяем люфт, чтобы вкладыш не зажало. Ну что, на данный момент распаковываем прокладочки, которые называют пистолет, под вот эту крышку. Вот я ее уже наложил. Вторая прокладка идет под меньшую крышку. Вот с таким номером. Вот она, где присутствует упор для башмака. Такие вот пироги. Крышки обжаты. Усилие 9 ньютонов. Процесс продолжается. Ставим прокладки ГБЦ. Сейчас будем накидывать сами головки. Потом соберем, промоем еще эту всю навесную трепуху. Прокладки тут разные. Перепутать их невозможно. Даже по самому отверстию. Тут большое, здесь его отсутствие. Так что перепутать, как в Крайслере 3.5, ЛХС 300М не получится. Так, у нас новые болты на головку ДВС. Вот периодичность затяжки болтов двух ГБЦ и моменты. Это у нас 52, первая протяжка, вторая 105. Потом отпускаем болт, ну, грубо говоря, 360. И снова 40 ньютонов втягиваем. Дальше 2 раза по 95. Все предельно понятно. Если болты ставите старые, то в программе указано измерение их длины. Если не соответствует стандарту, то требует болт замены. Также я мечу болты всегда краской, когда делаю довороты, чтобы понять, что все болты я поочередно протянул и ни в каком не ошибся. То есть все метки стоят в одном направлении по результатам обтяжки. Итак, картина Репина у нас уже вот такая. Распредвалы стоят. Зазоры клапанов отрегулированы, впуск-выпуск. Крышка передняя установлена. Как-то так. Зазоры клапанов, кому интересно. Вот. Впуск
и выпуск. Так, цепи установлены. Все согласно меток. Нижняя метка на шестерне коленчатого вала. Дальше здесь двойная метка. Там у нас две точки. С этой стороны, там вдалеке, тоже можно наблюдать одну метку. С правой ГБЦ то же самое. Там две точки, совпадает с звеньями цепи помеченными. Аналогично, если присмотреться в ту область, и там. Дальше здесь. Вот. Это уже основная цепь большая. Тут натяжитель у нас. Вот. Выдвинут. Ну, сейчас будем ставить крышку. Вот пуск двигателя. Единственный косяк — гофры отвалились от труб внизу.